Ты наверняка выбрасываешь ее каждый раз, даже не догадываясь, что она лечит бронхит, кашель и укрепляет иммунитет. Это средство знали в каждой деревне. Его ставили на подоконник и ждали, пока начнут капать первые целебные капли. Такой сироп давали детям и пожилым, когда начинался кашель или садился голос. А в холодное время он помогал не заболеть вовсе. Лук выделяет фитонциды. Они убивают вирусы. Мед вытягивает сок, смягчает дыхательные пути и укрепляет иммунную систему. Вместе они дают натуральный сироп от кашля, без химии и побочных эффектов. Возьми одну крупную луковицу, отрежь верх и низ, вырежь серединку. Проткни всю поверхность зубочисткой. Залей внутрь 1-2 чайные ложки